Господи, мене Иисуса, мы так Тебя любим, Ты это знаешь. Но мы не можем перестать это говорить. Мы любим Тебя, мы обожаем, мы превозносим. Учи нас сегодня во имя Иисуса Христа. Аминь. Я хочу сегодня говорить о вере. Я хочу говорить сегодня о том, на тему «Не сдавайся». Не сдавайся. Вера не сдается, друзья. Вера стоит перед бурей и утверждает, что несмотря на бурю, что я лучше буду верить, умирая с этой бурей, чем сомневаться. Вера, она крепка, как скала. Вера, она тверда, как горы. Вера настолько важна, что она защищает. Вера есть безопасность. Вера есть безопасность. Написано, что страх перед человеком, или вообще страх, ставит человеку сеть. Страх ведет человека в сеть. Страх – это рабство. Всякого рода страха приносит рабство в жизнь людей. Когда вы боитесь чего-то, вы не можете жить спокойно. Когда вы чего-то боитесь, вы не можете расслабляться. Когда вы чего-то боитесь, вы не можете спать. Вы переживаете. Страх ставит вас в контроль, чего вы боитесь. То, чего вы боялись или боитесь, становится господином над вами. То, чего вы боитесь, становится властью, силой, которая начинает контролировать вас. Страх продает нас вещам в мире сего. Страх делает нас рабом обстоятельств. Страх делает нас рабом ситуации. А вера разрушает оковы, которые могло бы связать нас. Вера в Бога делает нас зависимым только от Него и высвобождает нас от всякого контроля, от всякого господства потусторонних сил или физических обстоятельств или какие-то проблемы житейские. Вера освобождает. Вера очищает разум от ненужных волнений и переживаний. Вера дает мир и покой в сердце. Вера есть сила для жизни. Люди, которые теряют силу веры, или люди, которые теряют веру, они идут на самоубийство. Всякое самоубийство основано на безверии или на потере или утере веры. Когда человек теряет веру, он думает, что ни за что жить. Но вот вера, вы даже если вам даже не хочется верить, даже если обстоятельства вокруг вас так сложились, что вы уже не можете верить, примите решение все-таки верить. Если не получается просто так верить, идите вот в ларьки, сзади сцены туда. Посмотрите учебники разные, посмотрите книги, посмотрите кассеты, выберите себе те книги и кассеты, которые говорят о вере. Вы послушайте побольше эти книги, эти кассеты. Читайте побольше эти книги. Пускай они создают в вас веру. Потому что она вам нужна будет. Вера нужна будет по-любому. Извините, мне сейчас подсказали, что я забыл что-то. Вы помните, что у нас будет годовщина через месяц. 1 по 4 апреля, да? И каждый день этой годовщины мы будем тратить минимум $20 тысяч. Это 4 дня. Каждый день. Это большие деньги. Но годовщину надо проводить, потому что это праздник, это торжество, это нам нужно. Поэтому мы будем делать вторые пожертвования для этой цели. Поэтому, если у вас нет возможности, не надо через себя, не надо себя ломать. Все то, что мы даем Богу, должно быть от сердца и должно быть с удовольствием. Поэтому, если нам нужно будет $60 тысяч собрать до того, я знаю, что все равно вряд ли мы соберем, только если Бог сделает чудо. Но я хочу верить Богу, что сделает чудо. Аминь. Поэтому пока я буду сейчас проповедовать, будут опять разносить ящики
И это будет для годовщины нашей церкви. Господь, я благословляю этих людей, которые хотят давать. Господь, реши какие-то их экстренные вопросы. Господь, простри твою руку к ним. Прикоснись к каждому. И так, как они хотят выручить нас, твою церковь, я говорю, чтобы ты выручил их. Выручай их. Тех обстоятельств, в которых они находятся. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Итак, вера важна для церкви, для жизни. Ефесянам 6 глава, 16 стих. Мне нравится особенно это место Писания. Потому что написано, а паще всего говорит нам верующим, что нам взять, чтобы побеждать наши обстоятельства жизни. И говорит, а паще всего возьмите щит веры, которым вы сможете угасить все раскаленные стрелы лукавого. Что возьмите написано? Не слышу. Щит веры. Так, это что-то говорит нам. Это говорит нам о том, что вера это что? Не слышу. Вера это щит. Это щит. Вот вера ваша. Когда вы начнете верить Богу, что да, это мое, я беру, все. Вера это превращается в духовный мир, как на щит. Оно становится щитом для вас. Как только что это как антенна. Вы поднимаете антенну веры. Вы говорите, что я буду верить, я доверяю Бога. Как только что вы начнете верить вот так, щит Бога начинает вставать защитой. Вера это щит. Вера это щит. Написано, возьмите щит веры. Вера это щит. Это защита, это оружие защиты. И она нужна нам. Вера это оружие веры, оружие защиты. Доверьтесь Богу. Возьмите это оружие, которое вы сможете угасать или угасать раскаленные стрелы дьявола. Братья и сестры, все проблемы, с которыми мы сталкиваемся, это стрелы, демонические стрелы, дьявольские стрелы. Это атаки на нас. Сначала всякие атаки идут, вы знаете как? Через мысли. Дьявол сначала посылает мысли нам. Допустим, что-то плохое случилось. Допустим, вы обнаружили опухоль в своем груди, допустим, да? И вы начинаете, это, наверное, рак. Если у вас нет Слова Божьего, который дает вам веру как щитом, чтобы быть как щит, то эта мысль вам не даст покоя. И из-за того, что эту мысль вы принимаете, что, наверное, это рак, знаете, это обязательно. Если вы не отвергнете эту мысль вовремя, так и произойдет, что эта опухоль станет раком. Но если у вас вера от Бога, на основе Божьем, что нет, я дитё Бога, никакая из болезней Египта не придет на мою плоть. Написано, что никакая из язв и болезнь Египта не придет на нас. Мы стоим на это, я дочка Бога. Написано, что я уберу среди вас болезнь. Я стою на это, Бог говорит, что у меня не будет этого. Поэтому я отрекаюсь от этого рака, оно не будет у меня. Поэтому опухоль, ты уйдешь все равно. А вы знаете, мы с вами знаем, что это не так легко так говорить. Мысли-то идут, лезут. Хочешь, не хочешь, лезут. А какая сила может противостоять этим мыслям? Вера. А как тогда брать эту веру? Вера приходит от слышания. Слышание Слова Божьего. Вы должны брать Слово Божье. Не просто от слышания всякой ерунду. Вы можете слушать радио сегодня до тысячелетия, и у вас не будет веры. Вера приходит только, когда мы слушаем Слово Бога. Поэтому мы приходим в церковь. То есть вера приходит только одним способом. Через постоянное слушание. Если вы будете слушать Слово Божие только, допустим, 5 минут в неделю, а другой человек слушает Слово Божие 5 часов в неделю, как вы думаете, у кого будет больше вера? Конечно, тот, который слушает 5 часов. Поэтому, если вы хотите, чтобы у вас была большая вера, наполняйте себе как можно больше и чаще Словом Божьим.
через чтение, через проповедь, которую мы слушаем в кассете, в машине, дома, через литературу, через Библию, которую мы читаем, через общение с людьми веры, которые несут с верой, которые говорят правильно, которые знают Бога. То есть вера приходит от слышания Слова Божьего. Слова Божьего. И жизнь так построена, что нам надо что-то придумать, чтобы построить и обстроить себе защиту. Очень часто мы, люди, которые в миру живут, они не имеют этого. И что они постоянно переживают стресс, давление. Потому что они ждут слова утешения либо только от близких людей, или от врачей, или от специалистов. А бывают ситуации, когда специалисты и врачи не могут утешить. Потому что они тебе могут сказать то, что там есть. И они скажут тебе, что действительно плохо. А что ты сделаешь? Или они, единственное, как они еще утешают, они говорят твоим родственникам, чтобы тебе не говорят, чтобы тебе не говорили, что у тебя проблема. Разве это утешение? Это обман. Завуалировать проблему, это не значит решать проблему. Бог предусмотрел это все. Бог знает, что будут такие обстоятельства в жизни нашей, когда нам надо будет защищаться. И Бог дал нам оружие для такой защиты. Для защиты от таких насаждений и наводнения этих мыслей. А защита в чем она заключается? Он говорит, возьмите щит веры. Слово возьмите – это действие, это глагол. Это значит, надо нам действовать. Возьмите, то есть вера нужно откуда-то его собрать, надо откуда-то его получать. Само по себе не будет. Допустим, мы с вами здесь сидим в церкви, мы слушаем проповедь, через это что-то приходит к нам, вера приходит. Мы слушаем рассказы, как люди рассказывают о том, что Бог делает для них, через это вера приходит. А другой человек сидит у себя дома или на работе и думает, что ему будет легче. Не будет легче, чем того, кто приходит сюда. Потому что он не питает в себе то, что может его, он не берет свой щит, короче. Он не обстраивает себе стену вокруг себя в духовном мире. И что у него, он не может, люди, вы даже не представляете себе, что в миру происходит. Люди заходят, люди с ума сходят в миру. Именно из-за проблем житейских. То есть давление приходит, давление, пресс. Они отбиваются. И уже некуда отбиваться. Не все люди, которые попадают в психушку, имеют генетическую проблему, что это в гене. Это из-за стресс. Стресс не выдерживает. То есть, нервы не выдерживают. Они не могут отбиваться, они живут sus. Потому что нету источника силы, нету основания, нету то, что Бог предусмотрел. А то, как Бог предусмотрел защищаться нам от таких вещей, это через веру. И если мы даже будем с вами ходить в церковь, и будем только надеяться на то, что из-за того, что я хожу в церковь, по раз в неделю или 2 раза в неделю, что у меня все будет хорошо, не работая на то, чтобы построить свою антенну веры, то не будет хорошо. Может быть, на какой-то ситуации будет хорошо. То, что какие-то вопросы мелкие, это достаточно, то, что мы ходим в церковь. Но вот есть некоторые вопросы, которые более серьезные, которые намного, нужно больше веры, нужно больше поработать, нужно больше щит, нужно больше ограда. Для этого надо, получается, нужно было бы работать над собой больше. Нужно бы построить большую веру. Поэтому недостаточно то, что мы только ходим в церковь. Надо каждый человек иметь работать над собой, строить свою духовную жизнь, ограживать себе. Поэтому мы читаем литературу. Поэтому мы слушаем кассеты. Мы знаем, что оно дает нам что-то. Если вы, я вам говорю, если вы с утра, до того, как уйти из дома, если вы будете практиковать, чтобы слушать кассету какую-то, проповеди с утра, прежде чем уйти, я вам гарантирую, что ваш день в этот день будет совсем другой. Ваше общение с людьми совсем будет другой. Потому что с утра вы уже подготовили себя.
Во-первых, слово, которое вы слушаете с утра, оно вам даст, во-первых, радость определенную. И вы уже выходите из дома настроение, хорошее настроение. То есть, во-вторых, это вера через, вы помните, вера приходит через слушание Слова Божьего. Слово Божье, которое вы слушали через проповедь, оно вам также дает веру. А что такое вера? Это уверенность. Вы идете, выходите из дома, и вы уже с уверенностью, конкретной стабильностью выходите. С уверенностью, что Бог с вами. И что, чтобы не было обстоятельства, Бог Божий, то, что у вас. Во-вторых, еще преимущество, которое есть, вы выходите из дома в мире и в покое. Вам спокойно на душу, потому что вы уже послушали Слово Божие. Дух Святой уже бальзамом Слова уже вас успокоил, уже вас обрабатывал ваш дух. И вы уже знаете, что все будет хорошо. Если мы также будем спать со Словом Божьим, это совсем другие сны будут. То есть, если мы работаем над собой духовно, если мы заботимся о себе, точно так же, как мы заботимся о своей плоти. Если вы хотите, чтобы хорошо к вам относились, хорошо одевайтесь, выглядите хорошо. Люди сразу будут хорошо к вам относиться. А если вы просто как лишь бы выходите, как хотите, то есть это, люди будут относиться к вам соответственно. Последний раз я был в Америке сейчас, и мне надо было зайти в какой-то офис туда заходить. И я однажды поехал, просто потому что я в тот день свободен. Я просто какой-то свитер одел и пошел. И я стоял там в Америке в очереди. Никто не знал, что я пастор Сандей и так далее. Я просто стоял в очереди, стоял 2 часа, и до моей очереди не пришло. А на следующий день мне нужно было поехать проповедовать, поэтому я одет с утра. Вот так, хорошо. Потому что оттуда я должен поехать на проповедь. И когда я пришел туда, как я одеваюсь элегантно, сразу охранник сказал: здравствуйте, вы какой-то красивый сегодня, давайте. Сразу убрали дорогу. Спасибо, сэр. Сэр. Сразу начали уважать. Они, надеюсь, не знают, что это я, пастор Сандей, но только потому, что как я выглядел. Точно так же в духе. Если ты подготовишь себя в духе, обстоятельства будут поклоняться тебе. А ситуация, потому что ты подготовлен, ты уже расчистил дорогу. А если ты просто лишь бы как-то, просто ходишь, обстоятельства, они не знают тебя, ты не подготовил. И обстоятельства будут тебя давить, уничтожать и так далее. Вера. Если есть что-то, что нам надо подготавливать, в чем нам подготавливать себе, что-то строить в себе, это в области веры, работать над своей верой. На своей вере, чтобы Бог поднимал нас. Вера – это щит. Вера не сдается. Это то, что чтобы вы тоже знали. Вера не сдается. Вера не сдается. Вера верит Слову Богу. Слово Бога. Вера верит Богу, несмотря на обстоятельства, которые противны. Евреям, 10 глава. Вера доверяет Богу, несмотря на все обстоятельства. Если Бог так сказал, значит так и будет. Пускай весь мир говорит наоборот, но будет со мной именно так, как Бог сказал. 35-36 стихи. Евреям, 10 глава. Евреям 10 глава, 35-36. Не сдавайтесь. Но не сдаваться просто ради упорства, это все равно ничего. Не сдаваться должна быть базирована на чем-то. Не сдаваться, мы не сдаемся, потому что мы базируем свою веру на кого? На Бога, на Слове Божьем. Мы знаем, что Бог нам это сказал, мы верим Богу, мы молимся Богу, мы знаем, что у нас с Ним хорошие отношения, мы доверяем Ему, потому что мы свое домашнее задание уже выполнили, потому что мы с Ним в хорошем счету, потому что мы Ему служим, мы поклоняемся Ему, мы уповаем на Его Слово.
На этом основании мы можем сказать, да, я не сдаюсь, я не принимаю то, что говорят врачи, потому что я знаю, что у меня в порядке, я с Богом хожу, и Бог есть гарант моего здоровья, Он есть гарант моего счастья, Он есть гарант моего бизнеса и все то, что происходит со мной. 35 стих. Итак, не оставляйте упование вашего. Где наше упование? Это в Боге. Где наше упование? Это в Слове Божьем. Где наше упование? В то, что мы уверены, что Он нас не покинет, не оставит, не бросит. Не оставляйте упование вашего. Это вера. Не оставьте веру. Не сдавайся. Не сдавайся. Итак, не оставляйте упование вашего, которому предстоит великое воздаяние. Вера, она привносит результат. Если кто пишет, вы можете написать, вера всегда приносит результаты. Вера в Бога всегда приносит результаты. Если мы верим Богу, Бог воздает верующим в Него. Бог воздает. Он есть воздаятель. Поэтому написано, что если вы не оставляете, почему оставлять? Потому что возможно верить на какой-то период времени. И со всеми нам это происходит. Мы начинаем с верой, что все будет хорошо, а потом, когда мы видим, что хуже и хуже становятся обстоятельства, и что хуже и хуже становится, что еще хуже становится, мы начинаем говорить, наверное, я уже по-другому пойду. Не оставляем упование наше. А написано, не оставляйте упование. Если только не оставим упование нашего, только тогда предстоит нам великое воздаяние. Не оставляйте, потому что предстоит вам великое воздаяние. Великое воздаяние будет у нас, получится у нас, только если мы не сдадимся. Только если мы не разочаруемся. Только если мы будем продолжать работать над собой, чтобы больше вера была. И мы будем продолжать уповать на Бога. Не оставляем веру. Не оставляем упование. И это обязательно приведет к тому, что будет воздаяние. Есть воздаяние веры. Есть воздаяние веры. Есть воздаяние веры. Упование на Бога есть воздаяние. Поэтому стоит это делать. Всегда стоит уповать на Бога. Потому что вы знаете, что вы не пролетите. Вы не проиграете. Вы не останетесь ни с чем. Если вы на него уповаете, твердо уповаете, и уверенно уповаете, и знаете, что Он избавит вас, это и есть основание, чтобы получить воздаяние. Очень часто, иногда Бог знает наши ситуации больше, чем мы знаем. А часто мы думаем, что это мы лучше Бога знаем. Но благодаря тому, что Бог лучше знает, Он иногда даст нам такое воздаяние, не такое, какое мы хотим. Но то, что воздаяние даст, это 100%. Это я часто иногда слушаю, как некоторые люди говорят, я приношу Богу десятину или пожертвование, и я ожидал, что она будет умножаться 10 раз или 20 раз. А она не умножилась физически. Потому что ты неправильно понимаешь. Бог говорит, что Он воздаст тебе. Это не обязательно в деньгах. Есть некоторые вещи, которые дороже денег. Если Бог тебя воздаст в здоровье, что у тебя хорошее здоровье, для Него, это значит, Бог в этой ситуации видит, что здоровье нужнее тебе, нежели эти денег. Если Бог даст тебе мир в семье или в покое семьи, за то, что ты даешь твою десятину пожертвование, наверное, Бог видит, что мир в семье и гармония может быть сильнее в данный момент, даже для тебя же, чем чтобы Он тебя давал деньги. Но вера, у кого есть вера, всегда уповает на Бога. Он знает, что по-любому, как Бог рассмотрит, как Бог решит, так всегда хорошо. Потому что это и есть вера, что я уповаю на Него, я доверяю Ему. Он не подведет. Вера, пока вы верите в Бога, всегда приносит воздаяние. И написано, Его воздаяние не просто какое-то лишь бы, а великое воздаяние. Великое. Бог всегда дает лучше. Бог всегда приносит что-то громадное, что-то великое, что-то огромное, что-то лучше.
великое вознаграждение, великое воздаяние всегда следует за веру. Поэтому давайте осмелимся верить Богу. Давайте будем осмеливаться, будем работать над то, чтобы у нас была вера достаточно. Будем работать над собой, чтобы у нас была вера. Будем работать над собой, чтобы мы могли, чтобы легче нам верить, чтобы мы могли больше ходить в вере. И этой верой и упованием нашему будет воздаяние. Если вы верите Богу за своего сына, не сдавайтесь. И не оставляйте это упование, веру. Будет воздаяние. И то воздаяние, которое будет всегда больше, чем вы думали. Допустим, вы думаете, я хочу, чтобы мой сын перестал колоться. Это то, что вас привело. Он перестал колоться. А Бог хочет еще больше делать. Он не только перестанет колоться, он станет бизнесменом хорошим, допустим. Или он не просто перестанет колоться, Бог его сделает служителем, пастором. Или ты очень просто, чтобы ты исцелился, Бог сделает так, чтобы не только ты исцелился, чтобы ты исцелился, и чтобы у тебя вся жизнь еще обстроилась. Или чтобы ты еще других начал исцелять. То есть, потому что ты уверовал. Вера всегда дает не маленькое какое-то воздаяние, а великое воздаяние. Давайте посмотрим этот стих еще раз. Какой? 35 стих. Итак, не оставляйте веру или упование вашего, которому предстоит что? Что? Предстоит какое воздаяние? Какой? Я вспоминал свою жизнь. Я пришел к Богу, мне было 19 лет. Я гулял до того, да, у меня были girlfriend и так далее. А потом я понял, что это грех, я покаялся в этом. Бог меня простил. И я принял решение. Господь, все, если это грех, и ты мне это простишь, я даю тебе слово, я больше не трону ни одну невинную женщину. Ну, не важно, вину даже не трону. То есть никому не прикоснусь. Не буду больше никого обмануть. Потому что это обман. Построено на обмане. Бойфренд, girlfriend. Это то есть на плоти, на удовлетворение себе и несмотря на нужды. А брак, это наоборот, удовлетворение супругу прежде себя. Если любой брачный союз построен наоборот, будет постоянно там неудовольствие, конфликты. Свадьба, брак должна быть такой, что я забочусь о своей супруге. Больше, неужели о себе. Я думаю о ней больше, о ее удовлетворении прежде всего, прежде чем себе. И почему много браков разводятся в мире, это из-за того, что они наоборот не поняли этот принцип. Любовь заботится сначала о партнере, чем о себе. И они наоборот ищут своего, поэтому все рушится. Короче, я сказал, Господь, пока ты мне не дашь жену свою, пока ты мне не покажешь, что это твоя жена, я ни с кем не буду, только с женой, я буду только ее ждать. И я 8 лет молился, Господь, дай мне жену. Правильно, чтобы было. Не потому что я не мог, потому что я плохо выгляжу или не могу. Не потому что просто не было того, Бог-то знает, то правильно. То есть кандидатур было много, и много желающих, но надо было найти надо было получить то, что Бог даст тебе. Надо было дождаться Божьего выбора. Поэтому я говорю, что много же искушений бывает, когда, допустим, девушки или кто-то думает, что ты мог бы идти лукавить чуть-чуть. Говорит, да, наверное, может быть, давай будем гулять чуть-чуть. Нет, а это не истина, это не правда. Поэтому надо было найти силу в себе и говорить, нет. Я знаю, я чувствую, что это не она, поэтому не надо и начать ничего, не надо и заблуждение никакое вести человека. Нет, ты думаешь, что так, а я думаю, что нет, поэтому я тебя уважаю, я тебя люблю, но давай будем дружить только. А я ждал 8 лет и ждал, что будет жена, хорошая жена. Но вера ждал, что позволило мне ждать, вера. Упование на Бога. Не оставляйте упование. Вера. Я верю, что Он даст. Он приведет. Правильно. Но когда Он уже привел,
Теперь это место Писания стало истиной в моей жизни. Это было великое вознаграждение за мою веру, за эти годы все, которые я ждал. Это великое, это лучше, чем то, что я ожидал. Это лучше, чем то, что я заслуживал. Это лучше, чем о чем я мечтал. Это просто воздаяние великое. Вера нужно было ждать. И если ты ждешь веры, будет воздаяние. И всегда то, что ты получишь, будет намного выше и больше, чем ты думал. Великое воздаяние. Но если ты не по вере, ты не ожидаешь по вере, ты просто сам выбираешь, ты получишь хуже, намного хуже, чем ты думал. Поэтому важно вере все делать. Доверяя Богу. И чтобы Бог дал, чтобы от Бога получить благословение. Кто-нибудь слушает меня или нет? Я говорил в четверг о женщине, которая заплатила взятку, чтобы ее сына опустили из тюрьмы. Она не могла ждать веры. И что вы думаете? Сын не покаялся. Еще хуже начал колоться. И семья чуть не распалась. Что это такое? Потому что человек вера, Бог не может, отсутствие веры, человеческие усилия, без веры, Бог не может это посчитать. Но другая мама посадили сына, и она сказала вере, что Господь, хотя мне больно, что моего сына посадили, но я верю Тебе. Даже если ему придется там сидеть 8 лет, я верю Тебе, Господь, что Ты его спасешь, что Ты его освободишь и так далее. И только через тюрьму этот сын пришел к Богу и покаялся. И вышел, и даже будучи еще там в тюрьме, он уже стал служителем. Начал проповедовать прямо в зоне. А раньше даже не хотел слышать ничего. Вера. Человек уповает на Бога, не оставляет упование, и на это придет благословение, великое воздаяние. Но там, где нету терпения, там, где нету, человек не вырабатывает себе умение уповать на Бога, только когда он хочет, как он хочет, очень много слез, очень много катастроф и очень много боли в этих вещах. 36 стих. Терпение нужно вам. Что нужно нам? Вера и терпение – это синонимы. Не синонимы, но это вместе идут как братья, как близнецы. Вера и терпение. Вера и терпение. Многие люди говорят, что они верующие, но они не имеют терпения. Это проблема. Потому что если мы не будем иметь терпение, вера не может работать. Мы срываем веру. Написано, терпение нужно вам, чтобы, исполнивши волю Божью, получить обещанное. То есть, нужно терпение, а потом исполнить волю Божью. Мы уже исполнили волю Божью, и все равно надо терпение, чтобы получить обещанное. Обещано нам великое воздаяние. Великое воздаяние обещано нам, но это воздаяние не будет, если мы не умеем терпеть. Братья и сестры, научитесь терпеть. Порой Бог будет допускать у нас в жизни неустройства какие-то проблемы. Вы знаете для чего? Чтобы выработать у нас терпение. Давайте мы все скажем терпение. Написано, терпение нужно нам, чтобы получить обещанное. После того, как Бог уже обещал, Он сразу не дает. Нужно терпение. Терпение – это одно из самых высоких духовных качеств, которые есть. Человек, который не имеет терпения, у него слабый характер будет. Человек не то, что характер, что он жесткий, а характер в том, что у него то качество, у него достоинств будет мало. У кого нет терпения. Потому что терпение – это качество Бога. Терпение – это то, что позволяет нам утихомирить нашу плоть, наше тело, наши желания, нашу похоть. И позволяет Богу, воле Божьей происходить. Обычно, вы знаете, Божье расписание и наше расписание совсем разные вещи. Мы ожидаем, потому что один день в глаза Бога – это как 1000 лет.
Atesi shulezi glaza Boga kakatinde tak uniwonetu vreme nez ramki. Ame smotum na vreme. Oh, ujenetu vasmoch dosi yani magu imenashinem no rubidrov. So jest problema. Bog говорит, терпение нужно нам. Очень часто даже испытания и искушения, которые Бог позволяет, чтобы они пришли к нам в жизни, чтобы мы поняли, что я ничего не могу делать. Все. Чтобы мы могли быть беспомощными ради того, чтобы Бог мог выработать у нас терпение. Вот Бог говорит, допустим, Иаков, 1 глава, 2, 3, 4 стих. Написано, что, братья мои, с великой радостью принимайте, когда вы впадаете в разные искушения и испытания. Потому что испытание веры вашей производит терпение. Терпение. Испытание веры вашей производит терпение. А в это время, пока мы терпим, что нам делать? Надо верить. Верить в лучшему. Надо надеяться на Бога. Что Господь, видишь эту ситуацию? Я не знаю, что произойдет, но я верю тебе. Это дело тянется больше, чем я хотел, но я, Господь, тебе доверяю. Господь, принеси решение. То есть пока мы доверяем Бога, когда мы Богу доверяем, тогда все решается. То есть если мы доверяем Богу, не просто, то есть пустое место, или как говорят, пусто не бывает, или что-то. Свято не бывает, да? Святое место пусто не бывает. Если мы только будем, говорить, что, не получается, ну, буду ждать, то мы ничего не делаем. Короче, 35 стих еще раз. Итак, не оставляйте упование вашего. То есть надо нам уповать на Бога. Надо нам верить Богу. Пока мы ждем. Допустим, я молился сегодня за вас, у кого-то какие-то проблемы, но промежутки какой-то пройдет. Между этой молитвой и моим реальным проявлением. Что нам делать в это время? Надо продолжать держаться верой в Богу. Что, Господь, я верю, я благодарю, и я служу Тебе, и я прославляю Тебя. Или я продолжаю просить. Некоторые люди говорят, а если мы уже просили один раз, нормально еще просить. Если я уже молился один раз, может быть, это получится как неверие, если я еще раз буду напоминать Бога об этом. Нет. Если у тебя есть на сердце беспокойство, и ты чувствуешь, что надо еще больше молиться об этом, надо молиться и просить вот каждый день, пока ты не увидишь тот желаемый результат, который ответ конкретный, который тебе покажет, что Бог уже ответил на этот вопрос. Но это лучше, это тоже упование. Пока человек молится и идет к Богу, он показывает свою зависимость от Бога, он показывает свое упование на Бога. А Библия не говорит, если он пойдет второй раз, это уже не упование. Нет, как раз это и есть упование, что мы прибегаем к Богу каждый день еще больше. Потому что написано, такое упование, 35 стих, не оставляйте его. Получается, продолжайте уповаться на Бога, продолжайте молиться, продолжайте каждый день молиться, если надо. И не оставляйте. И что будет? Потому что которому предстоит, такое упование, предстоит великое воздаяние. Воздаяние. Если мы уповаем на Бога, каждый день мы просим у Него, есть воздаяние на веру. Есть воздаяние, есть воздаяние, есть воздаяние. Поэтому не сдавайтесь. Не сдавайтесь. Вера, то, что я еще хотел вам сказать, вера, она сражает, она умеет сражаться. Если человек имеет действительно веру, он будет сражаться за это, он не сдается. Вера не сдается. Вера, наоборот, уповая на Бога, продолжает сражаться за результат. Уповая на Бога, сам не плашает. Уповая на Бога, он идет вперед и сражает. Потому что написано Евреям 11 глава. Евреям 11 глава. Написано, что без веры, давайте сначала, первый стих сначала. Вера же есть осуществление ожидаемого. То есть, пока мы верим, если ты действительно веришь в Бога, действительно веришь в Бога, пока ты надеешься на Бога, пока ты уповаешь на Него, ты будешь что-то делать. Потому что есть некоторые верующие, которые говорят, я верю в Бога, поэтому я ничего не делаю. Что за вера? Написано, вера есть осуществление. Значит, если ты веришь, ты что-то осуществляешь.
Те какие-то действия осуществляешь, вы какие-то действия осуществляете. Вера есть осуществление ожидаемого. Поэтому вера не сдается. Вера сражает, продолжает верить. И это сражение как раз показывает, что человек верит в Бога. Вы видите, в Ветхом Завете, когда мы читаем Ветхий Завет, каждый раз Бог посылает Израиля, израильтяне на войну. Вы заметили, да? Очень много войн в Ветхом Завете. Вы знаете, что Бог хочет нас учить этим? Он хочет учить нас о том, что верующие не должны быть вегетарианцы, как мы говорим на английском. То есть вегетарианцы это те, которые не едят мясо, и они такие худые. И мы не должны быть какие-то слабаки, мы не должны быть какими-то бесхарактерные люди. Нет, война, жизнь вообще христианская, это война. Это преодоление, вера преодолевает, вера сражает за победу и получает победу. Если вы пойдете к врачу и вам скажут, а у вас болезнь какая-то, или опухоль, или это самое, вам не обязательно это принять. Вам надо сказать, хорошо, спасибо вам большое, врач, но я еще знаю Бога. А у Бога больше силы, чем медицинской. Поэтому вы будете сражать, надо вам сражаться за ваше исцеление. Не надо сдаваться, капитулироваться и согласиться с этим диагнозом. Надо сказать нет, не надо сказать врачу нет и так далее. Надо уйти оттуда и говорить, дьявол, болезнь, нет. Именем Иисуса Христа я верю в силу Бога. И я сражаюсь за свое исцеление. Я сражаюсь за свое здоровье. Я постановляю, что я здоров. Эта болезнь больше ко мне не придет. Но просто так, такие слова вы не сможете говорить, если у вас не будет построена до того основу веры. А что такое основа веры? Это Слово Божие. Вам надо слушать Слово. И когда вы слушаете Слово, мысли приходят к вам, что слушай, ты уже умрешь, все, у тебя уже рак, ничего не поможет. Но чем бороться с этими мыслями, которые посещают нас нездоровье? Или, может быть, не со стороны здоровья, может быть, еще в чем-то. Мысли все равно приходят. Только Слово Божие. Если у нас будет достаточно Слова Божьего внутри себя, к этому времени это Слово Божье поднимается. Вера. Нет, я помню, что написано, что вы будете жить, а вы не умрете. Вы будете жить и вы будете прославлять Господа. Вы будете помнить Слово Божье, где написано, что я Господь целитель ваш. Я исцелю вас от вашей болезни. Вы будете стоять на этом слове. Вы будете знать, что нет. Я помню, я был в воскресенье на служении. Женщина рассказывала, что у нее была опухоль, и что это опухоль нет, что у нее был рак, что это рак уже нет. Я верю, что этот Бог сделает тоже мое чудо. То есть должна быть основа. Слово Божье, которое вы уже слышали до того. Вот почему мы читаем Библию, вот почему мы читаем литературу христианскую, вот почему мы слушаем проповеди, чтобы была уже у нас база хорошая, чтобы Слово Божье уже укрепило нас, чтобы когда ситуации какие-то происходят, чтобы мы не начали бегать туда-сюда и начали принимать эти мысли. Потому что некоторые мысли приходят к нам, ко всем людям приходят мысли. Мысли тяжело контролировать. Единственная сила контролировать это Слово Божие. И мы можем выбрать Слово Божие и начинать говорить и думать о Слове Божьем, нежели о тех ситуациях, которые приходят. Потому что если мы примем негативные мысли, вы знаете, что будет? Это может довести просто до депрессии. И еще хуже может быть. То есть страх притягает к нам негативные вещи. Но Слово Божие, вера в Слово Божьем, оно верит и притягает к нам положительные вещи. Положительные вещи. Написано в 6 стихе, а без веры угодить Богу невозможно. То есть Евреям 11:6. Без веры угодить Богу невозможно. Бог любит радикальных людей. Бог любит людей, которые доверяют Ему, несмотря на диагнозы. Бог любит тех, которые доверяют Ему, несмотря на видимое. Бог любит тех, которые скажут,
Несмотря на то, что происходит на Украине, несмотря на все эти неразбериха, эта страна поднимется. Она станет развивающей, она станет развитой страной, она станет богатой страной. Мы верим в это, и поэтому мы делаем то, что мы делаем, мы работаем, поэтому, когда есть вера по-настоящему, вам хочется работать, вам хочется трудиться, вам хочется идти вперед. Вера есть осуществление. Вы хотите это осуществлять. И уверенность невидимым. Вы уверены, что будет, поэтому вы идете на работу. Вы уверены, что Бог это исправит, поэтому вы делаете то, что вы делаете. Вера есть осуществление. И без веры такой нельзя Богу угодить. Люди, которые только жалуются на жизнь, только жалуются на обстоятельства, это огорчает Бога. Потому что этими жалобами мы говорим Богу, что я тебе не доверяю, что ты ничего не можешь делать. А без веры Бог точно ничего не может делать. Вера, слушайте, есть та невидимая рука, которая простирается к Богу и берет ответ из духовного мира и приносит его в видимое, физически. Вера – это единственная рука, которая может контактироваться с Богом. Допустим, скажу по-другому. Для того, чтобы мы могли контактироваться с друг другом, общаться с друг другом и контактироваться с миром, то есть материальным миром, Бог дал нам тело. Тело для контакта, для общения материальным миром. Но для того, чтобы контактироваться и общаться с интеллектуальным миром, Бог дал нам ум, разум. Поэтому мы изучаем, мы занимаемся учебой. Если я хочу понимать что-то в медицине, я должен заниматься медицинскими терминами или медицинским это самое. И я могу на основе этого начинать интеллектуально общаться на уровне. То есть ум – это есть язык интеллекта. Тело есть язык материального мира. Но еще есть один мир, невидимый мир, духовный мир. Для того, чтобы нам общаться с духовным миром, Бог также дает нам язык духа. И язык общения в духе есть вера. Вера есть единственный язык, который Бог понимает. Вера есть единственный язык, который мы можем общаться, мы, материальные люди, с невидимым Богом. Верою мы общаемся с Ним. Вера приводит нас из измерения физического, который ограничен. Вера переводит нас в измерение духа, где мы начинаем представлять себе, что вот Бог передо мной. Вот я перед Богом. Мы начинаем говорить с Ним. И мы начинаем доверяться Ему, что Он слышит нас. Вера есть язык общения в духе. Вера есть единственный способ, как с Богом говорить. Поэтому, допустим, неверующие люди или любой человек на улице, который не знает это и не имеет активную, живую веру, вы скажете ему, такое возможно. Может быть, он не знает. Он привык общаться только на уровне интеллекта. Поэтому, если что-то ученые, это их проблема. Если что-то им непонятно на уровне интеллекта, они говорят, невозможно. Потому что они привыкли общаться только на уровне тела, с материальным миром, интеллекта, то есть ум, с интеллектуальным миром, но они не знают, каким образом же общаться с Богом, с духовным миром. Вот это есть вера. Поэтому и написано здесь, что без веры угодить Богу невозможно. Без веры угодить Богу невозможно. То есть, если вы не сможете поверить, что Бог есть, Он никогда вас не спасет. Если вы не сможете поверить, что Бог есть, вы не сможете никогда выйти на общение с Ним, вы не сможете никогда общаться с Ним. Вот почему для того, чтобы спастись, чтобы Иисус мог войти в наше сердце, человек должен сдавать, он должен согласиться, что мой интеллект тут бесполезен. Мое тело здесь бесполезно. Он должен войти в уровне духа на языке Бога, на языке веры. Он должен поверить, он должен расслабиться, он должен верою приступить к Богу. Поэтому без веры угодить Богу нельзя. Все люди, которые вокруг нас, они говорят, мы верим в Бога, но это просто как фраза, да? Но нет активной веры, поэтому они не могут контактироваться, общаться с Ним. Поэтому они и не читают Библию каждый день, не молятся, потому что нет живая вера.
То есть без веры угодить Богу невозможно. Вы хотите, чтобы Бог был счастлив с вами? Начните доверять Ему больше. Уповать на Него побольше. А как найти веру, чтобы доверяться Богу? Написано, вера приходит от слышания. От слышания Слова Божьего. Если вы хотите быть умным, читайте побольше книг, да? Или какой-то, или занимаетесь. Так же здесь. Если вы хотите быть сильным в вере, больше познать Бога, занимайтесь, начните читать книги христианские, то есть не христианские, а о вере, о Боге. Начните читать Библию, начните слушать проповеди побольше, чтобы ваша вера укрепилась. Тогда вы сможете быть как бы у Бога в своем счету, как бы на вашем счету. То есть хорошо иметь быстрый ответ, быстрое решение, потому что вы общаетесь с Ним, вы слушаете Его Слово, вера, оно угождает Бога, оно радует Бога. Написано 6 стих, 11 Еврея. А без веры угодить Богу невозможно. Ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает. Если кто-то верит Богу, верует, и верой ищет Бога, Бог воздает, опять же написано. Бог воздает. Слушайте, ребята, есть воздаяние веры. Вы не можете быть верующим, чтобы постыдиться. Или чтобы не было воздаяния. Есть воздаяние веры. Бог воздает тем, которые верят в Него. Бог не оставляет это просто так. Бог воздает. И поэтому написано, уверовавший в Него не постыдится. Все. Гарантия. Не постыдится, потому что вера что-то даст. Есть воздаяние веры. Есть, по-любому есть воздаяние. Если вы будете, если у вас болезнь или какие-то проблемы в семье, и вы говорите, Господи, я верю Тебе, и я не сдаюсь, я верю, что Ты решишь этот вопрос. Даже если не решится, как вы думаете, или тогда, когда вы думаете, все равно то, что вы не сдаетесь, но вы продолжаете верить, оно произведет какой-то результат все равно. Вера есть воздаяние. Некоторые люди говорят, мой муж никогда не придет к Богу, мой сын никогда не изменится, или мой дядя, он такой, он никогда противный. Но вы продолжаете верить. Если вы будете продолжать веровать, уповать на Бога, не сдаваться в вашей вере, написано, есть великое воздаяние. Будет такое воздаяние, которое еще будет выше, чем вы думали. Есть воздаяние в уповании. Просто как бы, извините за слово, но тупо верить Богу. Продолжать просто тупо говорить это. Вы увидите, вера меняет ситуацию. Вера меняет обстоятельства. Поэтому и написано, что вера и терпение, они как близнецы. Вера и терпение должны идти вместе. Когда вы верите Богу, когда вы доверяетесь Богу за какое-то дело, надо иметь терпение. Надо верить Богу и терпеть. И некоторые люди говорят, а я уже верил вчера, не получилось. Жаль. Вера и терпение должны вместе идти. И только когда мы... Потому что иногда Бог специально не будет отвечать нам на наши вопросы именно тогда, когда мы хотим, потому что Он хочет в нас формировать характер, терпение. Потому что если у вас нет терпения, вы будете людей ранить, вы будете много людей обижать. И люди от вас будут получать не жизнь, не радость, а разочарование. Почему? Потому что вы не сможете терпеть их. А не только что-то делают неправильно, вы начнете на них плод ваш начнет реагировать на них. А если наоборот у вас терпение, они что-то делают неправильно, а вы сможете терпеть. И через это вы сможете людям помочь. А когда вы не терпите их, люди, вы обижаетесь, и это, а всякая обида и гнев, она порождает разрушение в организме нашем. Гнев, обида, всякие дела плоти, они что-то разрушают. Написано, но кто-то сказал, каждый грех, который мы совершаем, потому что написано, возмездие за грех – это смерть. Каждый раз, когда мы грешим, обижаемся, кричим, гневаемся, что-то, какая-то клетка умирает в нас. С каждым нашим грехом какая-то клетка умирает. Поэтому Бог не хочет, чтобы мы убили себя. Бог не хочет, чтобы мы уничтожали сами себя. Он говорит, имейте терпение. Я тебе хочу помочь с терпением. Молись за терпение. Чтобы у тебя было больше терпения. Ты сохрани себе жизнь.
Не потому что Богу плохо, когда ты грешишь. Ему все равно, ему всегда там хорошо. Но ему надо, чтобы тебе было хорошо здесь на земле. Что толку жить и мучиться всю жизнь? Поэтому лучше жить правильно. А как жить правильно? Жить согласно его словом. Если он говорит, что верь и терпи, это значит, что-то производит это терпение в тебе. Оно улучшает тебя как личность. Оно восстанавливает твои разрушенные организмы внутри. Оно восстанавливает твой мозг. Оно восстанавливает твою нервную систему. Это класс. Если Бог говорит нам, что любите врагов ваших, не потому что ему плохо, если мы не любим. Ему все равно, в принципе. Но ему не все равно, потому что он наш папа. Он наш тато. Он наш покровитель. Он наш создатель. Он хочет, чтобы мы научились жить. Потому что те вещи, которые он говорит, они улучшат нашу жизнь. Не его жизнь, но чтобы мы могли... Поэтому люби людей. Тебе хорошо. Ты можешь спать нормально по ночам. Ты сможешь ходить и не смущаться, что кто-то на тебя не так смотрит. Потому что ты знаешь, что ты любишь всех. У тебя совесть чиста. Если ты это делаешь, ты сохранишь себе жизнь. Любовь выздоравливает тебя. Но ненависть уничтожает тебя. Всякий раз, когда мы грешим, и не важно какой грех. Либо это курение, либо это пьянство, либо это блуд, либо это гнев. Не важно какой грех. Что-то умирает в нас. Почему люди, которые курят, они потом обнаруживают, что у них рак какой-то легкий или что? Потому что оно умирает постепенно, не за один день. Что-то умирает в нас. И большинство врачей уже выяснили, что 80% болезней, за которые люди лежат в больнице, рак и так далее, что они не произошли из-за аварии или из-за какой-то естественной, натуральной источник, какое-то основание. То есть не произошли из-за того, что вот так должно быть. Или потому что у человека уже есть в гене какой-то эта болезнь. А они происходят, потому что характер человека, он не соответствует с тем, как оно должно быть по Библии. Жизнь, образ жизни человека порождает, какая у него будет болезнь. Это страшная вещь. То есть, если мы живем правильно, согласно Слову Божьему, это Слово сохраняет нас. То есть, мы находимся в гармонии с природой. Гармония. Потому что мы живем по закону природы. Мы уважаем природу, законы Божьи. И сохраняемся. Но когда мы нарушаем эти природные законы, ты не можешь нарушать любой закон и не иметь последствий. Конечно, можно нарушить законы государства и скрыться. Но в том-то и дело, духовные законы и природные законы нарушишь, никуда не убежишь от себя. Никуда не убежишь, что есть последствия придут. Поэтому вера – это есть закон. Вера – это есть образ жизни, который должен быть у нас. Написано, верою праведный, всякий праведный верою жить будет. То есть жизнь наша будет зависеть от того, насколько мы можем верить. Праведен верою жить будет. Если он будет веровать, и тем Божьим будет веровать, он будет жить. Но если он не будет веровать, он умирает, он уничтожает себя. Праведный верою жить будет. Вера дает жизнь праведнику. Давайте будем верить Богу. Я не знаю, какой ситуации сейчас у вас. Может быть дома, может быть на работе, может быть в обществе, может быть какие-то давления на вас. Примите решение сегодня верить Богу. Что эта ситуация меня не уничтожит. Мои враги меня не достанут. Я верю Богу. И основание нашей веры в том, что Бог за нас. А если Бог за нас, ничто не может быть против нас. Давайте закроем наши глаза, преклоним нашу голову. Преклоним голову, помолимся. Примите решение перед Богом и скажите Ему: Господь, я принимаю решение верить Тебе. Я доверяю Тебе. Я не сдамся. И я буду веровать к лучшему, что все будет хорошо. Что все будет хорошо, Господь. Все будет хорошо с моим мужем. Все будет хорошо с моей женой. Все будет хорошо с моими детьми. Все будет хорошо у меня на работе. Все будет хорошо у меня в отношениях с коллегами. Бог мне даст благоприятие, благоволение. Бог мне откроет дверь. Благосклонность у меня будет с начальником. Бог мне даст благосклонность перед людьми. Бог мне
проведет через эту ситуацию. Господь, я верю в Тебя, что Ты меня проведет. Я верю в Тебя, что Ты решишь мой вопрос. Я верю в Тебя, Господь, что Ты проведешь меня через это положение. Я доверяю Тебе, Господи, что эта болезнь не к смерти. Эта болезнь меня не уничтожит. Но Ты, Бог мой исцелитель, Ты меня исцелишь. Я доверяю Тебе, Боже. Давайте скажем Ему, что Ты мое упование, что мы уповаем на Тебя за то. Просите, за что вы просите у Бога. И дайте Ему знать, что вы действительно на самом деле уповаете на Него. Что вы действительно уповаете на Него. Что вы действительно уповаете на Него. Что вы действительно уповаете на Него. Молитесь Господу. Просто представьте себе Иисуса возле себя. И положите свою голову просто Ему на грудь. Положите свою голову Ему на колени. И полагайтесь на Него. И скажите Ему, что Господь, я на Тебя полагаю. Я Тебе доверяю. Я Тебе верю. Я Тебе верю, Господь. Что Ты решишь все ситуации, все обстоятельства, которые я сталкиваюсь. Господи, именем Иисус, верую в Тебе, упованием на Тебя, мы берем помощь, мы берем помощь от Тебя, своего престола. Мы берем освобождение, мы берем исцеление, мы берем прорыв, мы берем все, что мы нуждаемся. Именем Иисуса мы ожидаем великое вознаграждение. Великое на вознаграждение. Великое вознаграждение. Великое. Ты говоришь, что предстоит великое вознаграждение за нашей верой, неуклонная вера. И мы говорим, наша вера будет неуклонная, Господь. И мы будем, Господь, пожинать огромные и великие воздаяния с этого дня во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Аминь.